Я ухожу гулять. Да, а когда? Не знаю, может через час. Точные данные имеются? Тебе зачем? Ну, надо. Не знаю, может через минут 59. Ладно, а куда пойдешь? Ну не знаю, может в парк. А там чё? Ну не знаю, может и не в парк. А с кем? Ну не знаю, может с подругами. С какими подругами? Ну с теми, что уже 7 лет учусь. Ты уже 7 лет учишься? Офигеть, зачем? Мама сказала. Мне она другое говорила. Случаем не то, что я приемная? Нет, вот все документы, ты неприемная. Правда? Нет.